Уважаемые коллеги, у нас появилась идея создать инструмент, который сможет реальным образом упростить возможность ведения бизнеса, снизить коррупционные риски и помочь общественности контролировать действия власти. Коррупция проникла во все сферы жизнедеятельности нашего государства. И наиболее ярко выражена коррупция связано связана с предпринимательской деятельностью. Потому что чиновники прекрасно понимают, что предприниматели это те люди, у которых есть какой-то ресурс, есть инвестиции, которые они готовы куда-то вложить, они хотят на этом заработать. Естественно, чиновники хотят умножить. Для того, чтобы открыть любой объект торговли, сферы обслуживания, э, сферы развлечений, закон о местном самоуправлении установил необходимость согласования режима работы этого объекта. Каким образом происходит согласование? Нормативная база никакие, эти вещи не регламентирует. Соответственно, абсолютно в каждом населенном пункте нашего государства органы местного самоуправления самостоятельно выдумывают какие-то правила игры. Это негативно влияет на конкуренцию, это негативно влияет на э, инициативность бизнеса, на инициативность людей, которые могли бы стать предпринимателями. И мы решили придумать, э, разработать этот инструмент, э, с помощью которого можно было бы согласовывать э, режим работы ну, вновь вот, э, созданных, созданных объектов э, торговли, э, развлечений и услуг э, в электронном виде. С каким образом? Э, с помощью Google-карты э, любой субъект хозяйственный, который собирается открыть какой-то магазин, аптеку, э, автозаправочную станцию, э, находит свой объект на карте, вбивает туда данные идентификационного кода, Название этого субъекта хозяйственного, название объекта, то есть там, название магазин и так далее. И если это касается, допустим, временных сооружений, то есть мапов, это достаточно полезный вопрос для всего государства, то нужно будет еще вбивать э, реквизиты э, того, того документа, который устанавливает право на пользование земельным участком. После того, как будут заполнены все поля, информация отправляется в исполком, нажимается ОК, и можно считать, что размещение объекта согласовано. Дальше орган местного самоуправления, исходя из той информации, которая к нему придет, он будет исследовать этот вопрос, насколько там правильно заполнена информация, насколько она соответствует действительности, законам и законам. Если будут возникать какие-то проблемы, тогда уже орган местного самоуправления может выйти на проверку и каким-то образом Орган местного самоуправления сможет выйти на проверку, проконтролировать правильное заполнение документов. Если этот инструмент будет реализован, то будет достигнуто как минимум три цели. Первое – это снижение административных барьеров, создание комфортных условий для развития бизнес-среды, что особенно актуально для малого бизнеса. Второй момент это создание действенного механизма мониторинга самовольно размещенных объектов. Очень часто бывает, что устанавливаются какие-то будки, торговые сооружения. По этому поводу в средствах массовой информации начинается подниматься шумиха. И толком никто не знает, какой объект является законным, какой незаконным. Для того, чтобы не было необходимости обращаться в органы власти, спрашивать информацию, можно будет просто зайти на эту Google карту посмотреть реквизиты по объекту, если по какому-то объекту есть реквизиты, если он э, зарегистрирован в этой системе, то есть информация подана в орган местного самоуправления, то он законный. Если объект не нанесен на карту, значит он не законит. Значит, нужно обращаться в правоохранительный орган ну, соответствующим образом на все эти вещи реагировать. Кроме того, э, реализация этого инструмента позволяет достичь третьей цели. Любому из нас бывает необходимость либо в другой город, либо же, собственно, в своем городе, допустим, ночью найти аптеку. Мы не всегда знаем, где находится ближайшая аптека, которая работает. Если мы зайдем на эту карту, то мы сможем легко отследить все ближайшие объекты, которые в режиме реального времени являются открытыми. Это касается и аптек, и касается и заправочных станций, это касается и продуктовых магазинов. Я могу сказать, как волонтеры ИГОВ, мы в Николаеве первые реализовали возможность получения э, услуги э, государственной фискальной службы э, по лицензии на алкоголь и табак. И когда мы реализовали этот механизм, то есть сегодня дистанционно, не вставая с дивана, можно заказать себе эту лицензию или продлить ее, если там заканчивается срок действия. Так вот, э, когда была реализована эта идея, там, примерно с этим мы на Google карту нанесли все объекты которые реализуют алкогольную и табачную продукцию с внесением до информации по сроку действия этой лицензии. Это удобно еще и для сотрудников ДФС, которые могут расследить все объекты в сфере там, действия, ну, в сфере э, своей ответственности, территории имею в виду, э, отреагировать соответствующим образом, если лицензия закончилась, типа контролировать какие-то эти вещи. Целевая аудитория. Во-первых, это субъекты хозяйственные, которые получат возможность быстро, просто, открыто, без коррупции э, получать э, согласование э, по поводу режима, своего, режима работы своего объекта. Э, чтобы вы понимали примерно цену вопроса, я могу сказать, что в городе Николаеве для того, чтобы получить соответствующий документ, когда-то была четкая такса в размере 100 долларов. Можно себе представить, какое количество объектов торговли, сферы услуг и так далее и есть на территории любого города он может на соответствующую цифру и примерно понять масштабы трагедии. Я знаю, что сотрудники отдела торговли и сферы услуг, в которых, естественно, мизерная зарплата, но узная о том, что есть такой поток коррупционных для этих самых средств, оформляли себе какие-то машины, квартиры, дачи, ипотечные кредиты под эти вещи оформляли. Тот инструмент, который мы предполагаем, создать он, его создать достаточно несложно. Это может практически каждый человек, потому что с Google картами работает достаточно просто. Если эту идею реализовать, то можно будет перекрыть серьезные коррупционные каналы. Я знаю, что в Одессе, например, то там цена была 150 долларов за соответствующий документ. Вторая категория аудитория. Кроме того, этот инструмент будет удобен для правоохранительных органов, органов местного самоуправления и государственной исполнительной э, власти, которые осуществляют контроль в тех или иных направлениях. Они смогут зайти на эту карту и посмотреть, какие объекты законы, какие незаконные, и соответствующим образом реагировать. Не нужно будет обращаться в ту же исполком, запрашивать там информацию. Ну, также граждане, которые смогут будьте хорошо проинформированы по поводу тех объектов, которые находятся недалеко от них, и ну, пользоваться для каких-то своих нужд. А также институты гражданского общества, то есть общественные организации, которые точно так же смогут мониторить соблюдение режима законности на соответствующей территории. Интернет технологии, которые необходимо использовать для того, чтобы реализовать этот инструмент, Это Google карта, и, э, параллельно с этим, для того, чтобы популяризовать эту идею, для того, чтобы субъекты хозяйства не знали, что есть такая возможность, естественно, нужно привлекать средства массовой информации, э, социальные сети и так далее, все доступные средства распространения информации. Э, последняя позиция — это источник информации. Нам кажется, что наиболее корректным было бы возложение необходимости внесения информации в этот инструмент на субъектах хозяйственных. Каждый может зайти и запомнить 3-4 поля, это не так сложно. Это можно сделать оперативно, и я думаю, что в этом будет заинтересован каждый субъект хозяйственный, потому что таким образом его объект появится на всеобщей карте, и, ну, соответственно, будет возможность привлечь больше клиентов. Вот такая вот у нас идея. Спасибо за то, что выслушали. Готовы ответить на любой вопросы.

Исполнительные власти три года, в частности, представители всех госдум предпринимательства на Николаевской области. Я могу сказать, что тот, тот инструмент, который мы предполагаем, он абсолютно законный, Он соответствует и конвенции, он соответствует и закону местного самоуправления. Полностью. Потому что закон о местном самоуправлении, органам местного самоуправления, дает лишь одно право – согласовывать режим работы объекта. Таким образом, согласование режима, точнее, там немножко не так сказано, субъект хозяйственный самостоятельно устанавливает режим работы объекта, но одновременно с этим согласовывает его с органом местного самоуправления. Механизм, который мы предполагаем, он как раз и предполагает возможность самостоятельно установить режим работы объекта и проинформировать орган местного самоуправления. Я хочу сказать о том, что мы сейчас говорим о онлайн-инструменте. Одновременно с этим в обязательном порядке я считаю, что необходимо разработать нормативную правовую базу, которая регулировала этот процесс согласования. Потому что бывает такая ситуация, когда субъекты хозяйственные открывают какие-то ночные клубы, которые шумят, мешают жителям там, соседних домов. В таких случаях нужно разработать механизм реагирования на такие вот вещи. То есть, чтобы комиссионно чиновники собирались, выходили на место, исследовали, проводили замеры и таким образом могли каким-то образом корректировать режим работы тех объектов, которые могут

в, принципе, в смысле, ему... это що скорее больше философский вопрос и... в отношении личного интереса к Таким сказать, это Если тот, продает на базаре, решит продавать другим публикаторам, рееструется кофе в каждом через судей за 1,5 года, Судьи видят, у нас есть это не анархия, только что вы говорили о европейских ценностях. Так вот европейские ценности говорят о том, что государство обслуживает своих граждан. Оно ими не управляет. Управлять гражданами на соответствующей территории ⁇ это советские подходы. От них нужно отказываться.

Це в нас виходить більці об'єктів підприємської діяльності, яка вже є погодженою з органим це самоврядування. Mm -hmm. Вони вже, вони вже самого самостійно свій mm -hmm. режим часу, такі, як вони вважають mm -hmm. режим роботи власного закладу об'єктів підприємницької діяльності. Далі вони його погоджують законом А Далі вже йде надання інформації до Google Maps, що робить зручним і відкритим даний інструмент. Тому що контріччя. Я Я объясню ситуацию, которая работает в Николаеве. Кстати, вот в этом вопросе. Мы продавили этот вопрос из 2011 года у нас существует такая процедура. Мы заменили до того существующие разрешительные документы, которые по-разному назывались разные годы. Последнее было дозвол на размещение территории объектов благоустройства, подивили спорутом, социально-культурного турнира таинственного призначения. Это полномочия органов местного самоуправления было регламентировано 10 статьей Закона об благоустройстве населенных пунктов. В 2011 году органы местного самоуправления забрали такое полномочие по размещению объектов. И осталась вот единственная возможность органам местного самоуправления зацепиться за коррупционные возможности. И со... что было. было совершенно верно. Осталось только вопрос согласования режима работы объекта. Я хочу сказать еще о том, что... Э, вот этим вот разрешением на торговлю, грубо говоря, борьба идет уже много лет, потому что все эти разрешения незаконны. Начиная с 2006 года был принят закон о разрешительной системе в сфере хозяйственной деятельности, который сказал о том, что любое разрешение, которое требует у предпринимателя, оно должно быть регламентировано исключительно законом. То есть на местном уровне эти вещи устанавливать нельзя, и нельзя устанавливать на уровне, например, кабинета министра. То есть соответствующей постановой новый вид дозвола придумать невозможно. На сегодняшний день, с 2012 года, э, действует закон про проект документы дозвольного характера в сфере господарской деятельности. Там 150 позиций примерно, корректируется уже раз в 25, наверное, вносились на Но там четко прописаны все документы, которые можно требовать у субъекта хозяйства. И там нет этого согласования. Э, если вам интересно, я могу отдельно с вами еще на эту тему говорить очень долго. Это невозможно, это будет незаконно по закону о разрешительной системе средств известной деятельности и по закону об административных услугах, потому что если это будет уложено, то это будет соответствующим документом, со соответствующей процедурой. Оно должно быть предусмотрено исключительно законом, законом нет процедуры, нет пакета документов, нет сроков, нет ответственного органа и так далее. <прекрасный> команда зарахувати, якщо у вас є якісь цікаві пропозиції, коментарі, ви можете просто підходити до іншої команди і пропонувати. Це хочу додати, що у нас на сайті Лінської міської ради частково ідея впроваджена організам і скарб. Те, що стосується мафії і те, що стосується білботу. Вони прикріплені до мапи звернень, і там можна теж відслідковувати, чи за, вони там розташовані, чи не закоплені.